Плюс, держи, держи, держи. Пошел, пошел, пошел. Оружие, руки, руки поднял. Лови, аптечку. Мы Мы их, короче, закосы, я сказал им паузу. Братан, дружище, ты нормально? Ты нормально! Вас завалило! Я сказал им, чтобы они лишались там, и мы потом их, них и Папа! Сюда ползи, ко мне, ко мне ползи! Честно. Бывало, если меня ответишь через 2 секунды, мы ху вас. Быстрее! Давайте, парни. Добро пожаловать блин. А? Направо сразу. Подвал справа, башня? Я знаю, да. Садик, бери цей кирпичний дом, короче, в якого криша дерява, поняв, не яка красна, а яка дырява. Плюс плюс. Шо, двоєчка. Я взяв вліво, я взяв влево. Закріпились, закріпились, закріпили, маска, перебігати. Опа, давай, пішов перший. да починаю починаю Ви слова ж Ні. Ви тут самі? Загалі не бачили, да? Ви їх не хочете? Не хочете? Куди? – А чого? З чим? Ми, висать, з ми можемо вивезти. Ні, ви вивезете? Вопросів немає. А ми там як спритягнутий руку. Та ні, допомагайте організації. Ви знали, скільки ми вже відсюди вивезли. Зазвонюємося. Знаю. Созвонімся, з сусідям, всі кажуть, кричать. Ну там хоча б ніхто вас бити не хоче. Ну так. Да. Що вам сказати? От ми 7 місяців в підвалі. Ну, ми ніфіга вас, себе. А ну не придумайте, давайте ми вас вивеземо. Ну ну тут. Ну а що воно вам дальше, ви тут останетесь? А що воно вам дальше, ви будете зате? Ну, ви а нам ви не будете дивіться, бачити. вам буде безпечніше і ви нам не будете заважати працювати. Ваші матері хочуть, щоб ви живі прийшли. І ваші сині. Треба думати просто, за якогось діда. Право ваше. Все добре, бережіть себе, будь ласка. А ми зробимо так, щоб до вас не прийшли гості. Дякую. І ви заходим. Покажи мені дещо як до де чого. А? А, да, покажи мені подвал. Катка до мене. Добрий день, не лякайтеся. Ви тут самі? Тихо, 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 алей. Тихо. Контроль. Чисто. Заходьте сюди. Сюди, присаджуйтесь. Доброго дня. Один наслійся на виході, підтримує зв'язок. У вас є бажання виїхати звідси? Ми можемо це організувати. Приїде транспорт, вас евакуює з речами. Їхати нікуди. Я розумію, дивіться, зараз працює така штука, що ви виїжджаєте, ви проходите реабілітацію, вам надають квартиру, по роботу, все вам надають. Тобто вам надаються льготи, у вас є можливість виїхати за кордон. Ні. Отут вийдеш? если что. Вот тут калитка сразу. Ага, справа. Да, вот за домом. Угу. Заходишь туда, там подвал. Так. То это, я не знаю, кто там сидит, не сидит. А он дивится входом сюда, да? Да, да, да. Все, я знаю, это подвал, я тут уже когда гулял. Ага. и дальше, в самом конце в, в в дворе есть подвал, да, под деревом. И больше подвалов нет. Нет, есть еще в следующем доме подвал. В следующем доме подвал. Там, где ракета прилетела, вот следующий, за этим. Ага. Вот я не знаю, он целый или нет. Но я mm -hmm. когда за дровами ходил, подвал видно, mm -hmm. что есть. Вот. Mm -hmm. Дальше не знаю. Два дома. Три, не знаю. И напротив, подвал. Напротив. Вот последний дом с левой стороны. Там подвал mm -hmm. заваленный. Mm -hmm. вот. mm -hmm. Я понял. Добрый, дякую вам, Володь. И, и дом сгорел. Все, ну, мы сейчас все проверим. Э, пацаны, уточняйте обстановку, чем можем рухать. Не выпускайте, хорошо? Mm -hmm. да, а, да, да. Закройте. Да, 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 понятно. дом. Мент, подвал чистый, подвал даже ближе, чем карцер, карцертик с поворотом. Продолжаем дальше. Оружие, руки, руки поднял. Убивать не будем, с поднятыми руками. У тебя 10 секунд. Быстрее, блядя, а Выходи, не бойся, мы убивать не будем. Один, один. Руки подними, руки! Двое, второй, где? Влазь, влазь. Давай. Сюда ползи, ко мне, ко мне ползи, ползи ко мне, быстро. Да, выпал с ним трехсотый Ко пять, мне ползи тоже, давай, давай, давай. Третий где? Двое, двое. Ко мне, давайте, быстрей, быстрей, быстрей. Быстрей. Все, вставайте, вставайте, вставайте. Проходите вперед. Вперед, давайте, быстрее, быстрее, убивать вас не будем. Красота, заходь. А, вот, а, аптечка oui, вот аптечка есть. Да, вот аптечка. Ага. Да сейчас я подивлюсь, что у них тут есть вообще. Вот сейчас одна аптечка. А, одна аптечка. Парни, здорово. Вас только двое в подвале? Да, двое. Да, двое. Давайте, парни. Добро пожаловать в плен. Ага. Заходим сюда в подвал. Ну, давайте, давайте, быстрейше. А что с глазом? Я глаз на месте старый? Нет. Не на месте, заходи в подвал. Давайте ниже. Вас никто убивать уже не будет, типа. Дальше можешь пройти? Ну пройди дальше, старый, сейчас тебе помогу. Вас двое пришло только? Да, погибли пацаны, все погибли. Все погибли, да. Сколько вас было? Восемь. Восемь? Я себе, а где погибли? А Где-то здесь вчера, не знаю. Не... Ваши позывни. Мой? Да. Дудик, а ти? Муфта. E, дивись, мент, позивні Дудік і Муфта. E, їх було 8-8. Залишились вони вдвох, всі остальні вмерли, як прийняв. Плюс, плюс. Почули, так? Кишой. Коротше, я буду муфта, якщо. Що. Тільки не кричать, зрозуміло? Ну, так, спокійно. Давайте я доколоться і буду крити 12 плюс. Так, да. давай, давай. Пацаны, это муфта, парни. Парни, слышите? Парни, слышите? Это муфта. Это муфта. Кто ты? Подожди, не слышу, не слышу, я гло. Пацаны, еще раз, скажи громче. Бывалый. Братан, дружище, ты нормально? Ты нормально? Вас завалило? Вы не ранены? Нет, мы самостоятельно не выберемся, нам вынос надо, У вас есть радейка, парни? Да, да. Рабочая? У нас просто не, не работает наша. Повтори. Не работает, не работает наша радейка. Выходить, У вас оружие целое? Да. Сейчас, сейчас, подожди, что-то придумаем. Мужики! Будьте здесь, мы позже придем. Сейчас не сможем достать вас. Не бойся. Будьте здесь, мы позже придем за вами. Давай, придите, пацаны, Хорошо, будьте здесь, будьте здесь. Давайте. Давайте. Садик иду, садик иду. мент. Мент, я садик, як чушь, Можно, можно спробовать раскопать их, там, в принципе, можно расчистить пауза. Але, але, у них там есть зброя, и треба как це... ну, короче, сейчас просто не вариант, пауза. У них есть радиостанция, их там двое, пауза. Ось, при них зброя, ну, типа, они цілі. Я сказав, що я муфта, ми під їх коротше, закасили, я сказав їм пауза. Я сказав їм, щоб вони лишались там і ми потім їх якось достанемо. Короче, положиш її в яму тут. Ну, там де в них завал ну, Там де низ завала виходить, туди покладеш. Парни, смотрите! Выходите с руками поднятыми и без оружия. Ты меня слышишь? Выходите с поднятыми руками и без оружия. Или мы сейчас туда, ребят, пару гранат к вам закинем? Как принял, ребят? Выходите с поднятыми руками и без фокусов. Или мы туда вам еще одну закинем тм-ку. Бывало, если какую-то хуйню сделаешь, мы вас раз***шим. Быстрее выходи с поднятыми руками и без оружия! Бывало, если меня ответишь через 2 секунды, мы вас! Без ничего! С поднятыми руками! 10 секунд у вас! Без оружия! Останетесь живые! у меня чека! Пацаны, дайте чеку вставлю! Быстрее! Подожди, подожди Под... С поднятыми руками С поднятыми Руки вверх, руки Вторая Сядь на колени, все, и сиди Все, давай, выходи Руки вверх Все, все. Спокойно. Все, иди сюда, сюда, сюда. Сюда. Стой, сюда. Руки, руки, руки. сюда, сюда. А, все, все. Двое у нас, двое у нас. видходом до фиша проем. Все, парни, мы вас стрелять не будем, только без лишних движений. Все. Забрал. Они позаботились откопали нас. Как бы, наверное, там и друг друга по съедали бы с голодухи начал кричать, сдаемся, сдаемся. Я справа даже не понял, меня оглушил. Нас откопали двумя с половиной килограммами тротила. Быстро получилось.